И сегодня мы будем экспериментировать! Я буду делать зубную пасту для кота и для слона. Да? Джирафа! Для этого нам понадобятся дрожжи, шампунь, перекись водорода и краситель. Для начала насыпем краситель в перекись водорода. Я для котика взяла голубой, а для слона красный. Потом наливаем шампунь. Вау, круто! Так здорово! Круто! У меня такой красивый, такой голубой цвет. Да, круто! Теперь красный. Да, такой красивый. Какой красный красивый, посмотрите. Круто. Теперь давайте нальем шампунь. Шампунь давай. Наливай, Саш. Вау, у меня такой красивый голубой цвет. Мне он так нравится. Все тщательно перемешиваем. Саш, перемешай. Бери палочку, перемешай. Красный. Вау, какие у нас красивые цвета получились. Особенно у Саши. Такой изумрудно-зеленый. Теперь мы смешиваем дрожжи с теплой водичкой до полного растворения. Саш, тобі допомог ти? Перемішуємо. І так, перемішуємо до повного розтворення. А поки наші дрожжі розтворяються, мы возьмем нашу цветную смесь и нальем ее в бутылочку. Вау! Круто! Допомогти? Допомогти. Давай допоможем. Все. А теперь для котика. Вау. А теперь самый шокирующий момент. Что же у нас получится? Мне очень-очень страшно. Ну давайте. Фу, наливаем. О, поднимается пена. Поднимается пена. Потекла. Потекла пена. Потекла, как круто. Наливай. Вау, течет. Давай. Давай. Потекло. Круто. Так красиво. Круто. Вау, такие красивые цвета. Круто. Котики, идите чистить зубы, зубная паста готова!